Ну, по первых с вдалым дебютом вас от сбоку, Такое первое вражение. дуже легко. Динамо сегодня обыграло своего суперника. Как вам ця игра выдалась? Да, по-моему, всегда если Динамо кого-то обыгрывает, то очень легко. То соперник почему-то был очень слабый. Когда мы играем в ничью, то что, что творится с Динамо. Я думаю, что соперник был достойный. И те моменты, которые мы создали, сегодня удалось реализовать. И я думаю, были, конечно, проблемы в обороне, но хорошо сыграли на ноль. И это придаст, наверное, уверенность ребятам на следующий игры. Было пометно, что Динамо сегодня прессинговало суперника, ну, в первом тайме так точно, и много дальних ударов. Такие были задания, установки на матч. Да, у нас всегда на каждый матч установка при потере мяча отбирать. Сегодня это получалось лучше. Я думаю, что ребятам самим нравится, когда они отбирают мяч возле штрафной, появляется пространство, появляются моменты. Что с Александром Шелковским? Он был в заявке на матч, так у старте, но вышел Александр Рыбка. Что с К сожалению, на разминке Саша почувствовал боль в икроножной мышце и Не смог не смог выйти на игру. Прогнозів поки ніяких немає. Ні? Ну какие на гру? Сейчас сейчас, завтра сделает МРТ, посмотрим прогноз. Сейчас говорить сложно, что Мигель Волозін повернувся в Португалію. Сьогодні ви його не випустите, просто не мали права чи як? Да нет, я думаю, я уверен, что команда «Динамо Киев» – это не команда эксперимента. Если человек готов играть на 100%, он играет. Я в тренировках и в последних играх не видел готовности Мигеля на 100%. Я думаю, что эта игра важнейшая для нас была. И хорошо, что мы выиграли с таким счетом. Кому-то это кажется, что очень легко. На самом деле, я думаю, что Рио Аве создал достаточно моментов. И игра была интересна, и она, поверьте мне, была очень тяжелой. Сегодня дебютант. Лиги Европы, как вы в якости главного тренера сегодня, Микита Борда впервые, как вы готовили его, власне, до выхода, все-таки новый турнир для людей? Да, не сложно готовить, наверное, нужно было найти, подобрать слова, чтобы он психологически был готов, физически он готов, и он это доказывает в играх и за, и за дубль, и в игре за на Куба, который он играл. Я всегда говорил, у нас есть хорошая молодежь, дай бог, чтобы она воспользовалась тем шансом, который им сейчас предоставлен. Ну, я вам хочу сказать, что тут стадию так нервово. Вот,